А вам Порошенко подобається больше, як кандидата? Я э, дала интервью, могу вам сказать еще раз. Несколько месяцев назад, когда не было войны на пороге, когда не было угрозы гражданской войны в Украине, лучшим президентом в конструкции э, сокращенных президентских полномочий был бы Кличко. Э, Потому что он отвечал трем главным критериям. У него очень хорошая репутация, он приемлем для Запада и для Востока Украины, и он мог быть прекрасным президентом, привлекающим инвестиции, потому что он европейский настроенный политик. К сожалению, обстоятельства изменились, и в сегодняшних условиях люди интуитивно поняли, откуда такой рейтинг у Порошенко возник. Люди интуитивно поняли, что в условиях, когда нужно принимать быстрые управленческие решения, должен быть человек, а там, не Тимошенко, не Янукович не не те, кто им понятен, но тот, кто имеет определенный опыт, определенный имидж. Поэтому я считаю, что мы сегодня в ситуации, когда очевидно, кто будет победителем. Хотя электорат этот ситуативный, несколько ошибок в ходе кампании он может завалиться. Но я говорила, я поддержу любого оппозиционного кандидата. Я когда вышла из партии региона, Криптурша. мне сразу задали вопрос. А Тимошенко не является оппозиционным кандидатом. Тимошенко это преступница, такая же, как Янукович. Это але... Янукович в Юбке. Ну, Это Добро. это никакого отношения к оппозиции не ней. Але вот зустріч у Видні, Фирташа, Клычка и Порошенко. За два дня. Як... Вы на ней были? Ну. ну э... це фірта, От, я, знову, я, я не я... буду об этом. Вы сумасшедшие ребята! Да, у нас нет, завтра нет. не будет денег платить да, пенсии. Нам нет, сегодня нет, нужна нет, об этом дискуссия. У нас в <свят> понедельник, я еще раз говорю, вот я сейчас на этом закончу. Если то, вас. Это звучит фильтр сразу у вас крик начинается. Почему да какой фиртош? Слушайте, Но какое все отношение фирташ? я имею к фирташу? Все, говорят, что вы в группе. А когда был. Э, в какой группе? В группе Фирташа были в парламенте. И ваша фирма я парламенте нефтегаз была нефтегаз по контракту с Ворониным представителем фирташа. Такое когда тоже было. Когда моя фирма начале прошлого десятилетия. В 2000-х годах ваша С фирма, 2000, ну, 2000 когда 2002 я была бизнесменом. Да, с 2002 да, ваша 2002 фирма Подписывала контракт с нефтегазом. <laughs> и подписывал контракт господин Воронин, который был, конечно же, креатурой в нефтегазе. Господин Воронин не подписывал ни одного контракта с моей фирмой. С моей фирмой подписывал контракты три руководителя нефтегаза. Они менялись, а мы как аудитор расставались. Я на эту тему сейчас, когда у нас на пороге Россия... А внутри армия освобождения Юго-Востока, когда у нас в понедельник портновым, турчиновым с Тимошенко, которые остановили принятие в парламенте закона о иллюстрации судей, будет создана основа для избрания в Конституционный суд людей Кремля и портнова, для того, чтобы под Тимошенко сделать конструкцию тогда, когда она проиграет президентские выборы. Я на другие темы разговариваю.